В общем, конечно, бегать я сегодня не побегу ни в горку. Пробежал, наверное, метров 100 и понял, что нет. Прогуляюсь я пешком. Во-первых, с насморком это нереал, конечно, бежать. Во-вторых, все мышцы забиты. Во-третьих, мой браслет фитнес. Я сегодня вообще не планировал бежать, поэтому у меня не заряжено. А я вот с этим телефоном, который весит 500 килограмм, еще ключи, это все в руках, это все офигеть как мешает. А самое страшное, что фигово, долбанный ветер, который насквозь пронизывает, вообще ни хрена не комфортно бежать. И надо реально шапку. Прям одевать шапку. Это, кстати, ну нифига тут не понять, конечно, уклон этих горок. Но они не хреновые. Так что, короче, я пойду пешком. Да и тот бег, который делал я, эту горку его бегом-то сложно называть. Быстрая ходьба.